Вас приветствует информационная служба канала БТВ в студии Виктория Третьяк. Президент Украины Петр Порошенко провел телефонный разговор с президентом России Владимиром Путиным. Результатом стала договоренность о режиме прекращения огня на Донбассе. Было достигнуто взаимопонимание относительно шагов, которые поспособствуют установлению мира, сообщает пресс-служба президента страны. Украине необходима новая оборонная доктрина, в которой Россия должна быть признана государством-агрессором. Об этом заявил премьер-министр Арсений Ценюк на заседании Кабмина. Он также сообщил, что правительство Украины одобрило проект закона об отмене внеблокового статуса Украины и взятии курса на вступление в НАТО. Арсений Ценюк подчеркнул, что официальный Киев стремится к получению специального статуса между Украиной и Альянсом. Наша цель – это специального статусу. Наша цель – это получение специального статуса между Украиной и НАТО. Считаем, что Альянс должен предоставить Украине специальный статус особенного партнера номер один. Что касается НАТО, то самым правильным было бы решение о принятии Украины в члены организации. На заседании правительства премьер-министр Арсений Ценюк презентовал план восстановления Украины. О его деталях узнаем у нашего корреспондента Анны Каменевой. Аня, здравствуй, ждем подробностей. Здравствуйте, премьер пришел на заседание правительства с толстой папкой, в которой ключевые и стратегические реформы Украины. Это соглашение об ассоциации с Европейским Союзом. Премьер-министр Ростислав Ценюк подчеркнул крайне важно, чтобы Украина, украинский парламент как можно скорее ратифицировал это соглашение в сентябре. Правительство планирует презентовать план имплементации его и уже к концу года Украина и ЕС тогда смогут создать общие органы сотрудничества. Это способствует и скорейшему внедрению безвизового режима между Украиной и Европейским Союзом. Это один из пунктов плана восстановления Украины. Но еще более важный, наверное, самый важный, это противостояние российской агрессии. И не только военным путем. Украина уже подала несколько исков в Европейский суд по правам человека, где требует от России возместить убытки в размере более 1 триллиона гривен. И это только за Крым, еще готовятся еще иски в другие суда для того, чтобы Россия возмещала убытки за, агрессию, за свою агрессию на Восточной Украине. И, к примеру, если два месяца назад там убытки, убытки в Донбассе оценивались в только в 8 миллиардов гривен, то сейчас можно, по словам уже считать миллиарды долларов. Благо, нам может помочь, Укра... может помочь Украине Запад. По крайней мере, обещает, что в ноябре в Украину приедет специальная миссия, которая оценит убытки на Донбассе. Потом пройдет международная донорская конференция, где Украина будет искать деньги на восстановление этого региона. Украина, кроме этого, уже начинает проект строительства госграницы между Украиной и Россией под названием «Стена». Детали, правда, Арсений Яценюк этого проекта не разглашал. Также правительство обещает помогать участникам АТО для их восстановления и реабилитации, а также их семьям. Речь не только о финансовой поддержке, но и о предоставлении жилья семьям погибших защитников Родины. И на это уже ушло, по словам Яценюка, 102 миллиона гривен. И на этом останавливаться правительство не будет. В то же время Яценюк выразил надежду, что когда на нашей стороне, когда нашу страну защищают такие патриоты, которые у нас есть, наша победа не за горами. Прошу прямую речь. Я бачив цих наших хлопців, спілкувався з ними. Я видел наших бойцов, общался с ними. И коли хлопцы с видированными кинцовками. И когда парни с оторванными конечностями Я говорят проте... о том, что после протезирования они возьмут оружие и пойдут проте... дальше проте... воевать проте... за Украину. Мы возьмем и дальше пойдем воевать за Украину. Це означает, что такая страна не победит. То это значит, что такая страна непобедима. Можно бороться с армией. Можно бороться с армией. Але не можно выиграть у народу. Но нельзя выиграть у народа. Не можно выиграть у украинского народа. Нельзя выиграть у украинского народа. Путин не первый, кто это пробует сделать. Путин не первый, кто пробует это сделать. Всех тех, кто Всех тех, кто безуспешно пытались это сделать, раньше бывает. в истории уже нет, а Украина есть, и Украина будет. И Украина будет. Еще один пункт плана – это экономическая стабилизация. По словам премьер-министра, в этом году не будет э, роста ВВП, наоборот, ВВП уйдет в минус, будет большая инфляция. Но в то же время это, конечно же, основная причина – это война. Но в то же время Арсений Ценюк сказал, что Украине удалось избежать банкротства и дефолта. Конечно же, не в последнюю очередь из-за поддержки международных финансовых партнеров. К концу года Украине удастся привлечь 10,7 миллиарда долларов финансовой помощи, но большая часть из этих денег уйдет на погашение долгов. Еще один важный пункт плана – это энергетическая независимость Украины. Через реверс газа Украина ежегодно будет получать из Европы около 15 миллиардов кубометров и не по цене 500 долларов, чего требует от Украины Россия. И на, предложение, на постоянные российские предложения о скидках премьер-министр отреагировал так не будем платить по 500 долларов. Просто не будем. Нет такой цены, Владимир Владимирович. Скидки, Владимир Владимирович, оставьте себе. Нам не надо скидок. Потому что скидки в основном в магазинах, в которых ничего не покупают. По словам арсения Сунька, это может показаться странным, но наша страна должна поблагодарить в какой-то мере Россию за ее агрессию, потому что сейчас Украина ищет пути для экономической независимости и энергетической независимости от России, и это получается. В частности, если посмотреть на данные о нашем экспорте, то большую часть на 1,3 миллиарда долларов больше мы продали в этом году в Европейский Союз, и это только начало. Поэтому, по словам Ценюка, возможно, в мемуарах мы напишем России спасибо. На этом у меня все. Студия. Спасибо, Аня. Напомню, с нами на связи из Кабмина была наш корреспондент Анна Каменева. Российские наемники начали предпринимать действия, которые могут нарушить работу ГТС на Донбассе, что приведет к нарушению транзита газа в Европу через Украину. Об этом сообщил спикер информцентра СНБО Андрей Лысенко. Российские наемники наносят максимальный ущерб экономике Украины. Вследствие артобстрела террористы повредили газопровод низкого давления в селе Глиняное Луганской области. На сегодня от газоснабжения отключены частично 23 и полностью 59 населенных пунктов Луганской области. По оперативной информации, российские наемники начали действия, которые могут привести к нарушению работы газотранспортной системы на временно оккупированных территориях. Это может представлять угрозу поставкам газа в Европу. Силы АТО предотвратили диверсию со стороны России на электростанции в городе Счастье. Об этом сообщила председатель Луганской областной госадминистрации Ирина Веригина. По ее словам, это стратегический объект, поскольку в результате боевых действий регион был отрезан от энергосистемы Украины. Северные районы области получают электроэнергию именно с этой станции. На складах большое количество баллонов с кислородом и водородом. Сейчас ТЭС полностью находится под контролем батальона «Айдар». Ситуация в зоне боевых действий на Донбассе по-прежнему остается сложной. Украинских военных обстреливали более 20 раз. Об этом сообщают в пресс-центре АТО. В результате отхода украинских войск в рамках перегруппировки российские войска взяли под контроль фактически весь юг Луганской области и продолжают наступать на севере региона. Одновременно противник пытается захватить территорию Донецка до Мариуполя. Отмечается переброска подразделений по направлению населенного пункта Волноваха. Активные столкновения идут в районах Дебальцево, Стуколовой Балки, Старобешева. Киеве, Красного Яра, Станицы Луганской, Веселой горы. Из установки смерчи обстрелянной позиции наших солдат близ Победы. Неоднократно открывался огонь из градов с территории России по украинским блокпостам близ Макарова. Военные наносят ответные удары, уничтожая наемников и тяжелую технику. По проверенной информации, при отходе от аэродрома Луганск наши ребята уничтожили 7 бронетранспортеров, 2 танка, минометный расчет и около 100 террористов. После нанесения огневого удара по базе боевику в районе Снежного уничтожено более 100 российских наемников. Минобороны осуществляют комплекс мероприятий, направленных на оборону Мариуполя. Об этом сообщил глава ведомства Валерий Гелитей на своей странице в Фейсбуке. В частности, инженерные части обустраивают городские фортификационные укрепления. Доставлены значительные объемы вооружения. Для подготовки подразделений территориальной защиты в город направлены инструкторы Минобороны. Также проведен ряд мероприятий по организации береговой охраны. Валерий Гелитей отметил, что аналогичные действия проведены и в других приграничных регионах Украины, а также в Киеве. США готовы ввести новые санкции против России. Об этом заявил президент Барак Обама на совместной пресс-конференции с президентом Эстонии Томасом Хендриком Ильвесом. Он считает, такие шаги необходимы до тех пор, пока Москва не пойдет на деэскалацию ситуации в Украине. При этом американский лидер уверен, ограничения, которые Вашингтон уже ввел против России, оказались по-настоящему эффективными. Тем не менее, Соединенные Штаты предпочитают видеть сильную, продуктивную и сотрудничающую Россию, которая придерживается международного законодательства.

Граждане США и Евросоюза готовы помогать Украине, даже если это приведет к усилению конфликта с Россией. Об этом говорят результаты опроса Transatlantic Trends, которые обнародовали накануне саммита НАТО. Около 60% американцев и европейцев уверены, что Соединенные Штаты ЕС должны и дальше предоставлять Украине политическую и экономическую поддержку. Что касается военной помощи, за нее выступают более половины американцев и только 40% жителей ЕС. Transatlantic Trends – это ежегодный опрос общественного мнения в Соединенных Штатах и Евросоюзе. В этом году его проводили в первой половине июня до катастрофы малазийского Боинга и вторжения российских войск в Украину. В Кремле боятся антиправительственных протестов, аналогов украинского Майдана. Чтобы не дать возможность оппозиции открыто выражать недовольство властью, в России начали организовывать антимайданные дружины. Такие формирования вместе с правоохранителями якобы должны защищать россиян от провокаций, направленных на свержение существующей власти. Дружины в граничащих с Украиной и центральных регионах будут состоять из 10 человек. В состав новообразований войдут и ветераны правоохранительных органов. Работать дружины на Начнут уже с сентября. Цена словацкого газа, который Украина со 2 сентября начала получать в реверсном режиме, будет значительно ниже 385 долларов за тысячу кубов. Об этом заявил руководитель «Нафтогаза» Андрей Коболев. Точную цену он не назвал, сославшись на коммерческую тайну. По его словам, газопровод из Словакии, мощность которого ежегодно позволит поставлять в Украину до 10 миллиардов кубометров ресурса, позволит заменить примерно 40% необходимого нашей стране импортного голубого топлива. Тем временем польская компания «Бгник» планирует в ближайшее время добиться от российского «Газпрома» значительного снижения цены топлива. Об этом сообщил руководитель компании Марио Завиша на экономическом форуме в Кренице. И как заявил руководитель энергоконцерна, намерения Польши в решении данного вопроса решительны, как никогда, поскольку разница между ценами на ресурсы в разных странах Европы и Польской республики значительны. Еще в середине августа президент «Бгник» заявлял, что его компания хочет пересмотреть с «Газпромом» как вопрос Рост о ценах на газ, так и гибкость в плане закупки объемов ресурса. Европейский банк реконструкции и развития в этом году планирует инвестировать в украинскую экономику 1 миллиард евро. Об этом заявил представитель финучреждения в Киеве Шевки Акурин в эфире британской BBC News. Он отметил, что вопреки нынешнему кризису у нашей экономики есть свои сильные стороны. В частности, власти страны выполняют программу сотрудничества с МВФ. А также Киеву удалось добиться прогресса в борьбе с коррупцией. Акурин также подчеркнул, что ЕБРР остается крупнейшим инвестором в экономику Украины. За время сотрудничества Банк уже вложил в нее более 10 миллиардов долларов. Гривня продолжает активно укрепляться. Официальный курс доллара сегодня снизился на 48 копеек и достиг отметки 12 гривен 53 копейки. На межбанке утром котировки стартовали с отметок 1245-1290, а к середине дня гривна укрепилась до 1235-1265. Герои не умирают. Второй памятник героям Небесной Сотни открыли в столице на территории Национального педагогического университета. Монумент выполнен в форме Казацкого креста. Именно их устанавливали еще с давних времен в честь погибших за Украину. Осветить каменный крест приехал глава Киевского патриархата Филарет. Ректор университета имени Драгоманова говорит, то, что такие памятники появляются на территории университетов не случайность. Ведь именно студенчество стало движущей силой изменений в стране. В событиях на Майдане были наши студенты, были... пострадали, один из них потерял глаз. Слава Богу, никто не погиб. Но наши ребята сейчас находятся в зоне боевых действий, преподаватели наши тоже там. И мы гордимся тем, что патриотично не только наше слово, но и дело. И пока на этом все, до встречи.